Я ненавижу лишнюю херню в интерьере. А особенно меня бесят пластиковые плинтуса. Вы реально не в курсе, что их уже давно все заменили на теневые? Они смотрятся гораздо круче, современнее. Под них пыль вечно не забивается. Привет аллергикам. А если вы дохера эстет, туда даже подсветку можно установить. А это сразу А. Стиль, Б. Дополнительный источник света. Идите менять, а мы поможем. Пишите в директ.